Закончил сегодня на час раньше. Знаешь почему? Лизнул в зад начальницы. Делал такое? И она повелась, хочет, чтобы это вошло в привычку. Хочет, чтобы я всем научился лизать зады, например, и тебе. Что лучше, врач, полный сочувствия, у которого ты умрешь, или врач, тебя игнорирующий, у которого ты поправишься? Конечно, врач, тебя игнорирующий, у которого ты умрешь, это уже слишком. Я пойду. Думаешь, оно выйдет само? Оно больше корзинки для хлеба. Выйдет, конечно, само. Мелкие предметы не проблема. Выскользнет в такой приятной, мягкой обертке. Но большие предметы дают разрывы. И тогда, как говорят врачи, веселого будет мало. Откуда вы? Ты за полчаса даже не присел, и я понял местоположение. Ты не сказал, что это, значит, это стыдно. У тебя татуировка с птичкой, а значит, порог чувствительности к унижениям у тебя низкий, а значит, это не геморрой.